всем, и сегодня я озвучу третью главу фанфика «Красная шапочка. Другая история». Надеюсь, вам понравится и приятного просмотра. Прошел мой уже не столь скучный вечер. Наверное, все думаете, что я сидела и делала уроки. Да ни за что! Я шила такую же накидку, как у девушки с фотографией. Закончила я, ну как сказать, почти в 2 часа ночи. Тем не менее, я довольна результатом. Мне повезло, по литературе мы уже написали контрольную, физики нет в расписании, а все остальное для меня легко. Я быстро уснула на мягкой кровати. Я даже не заметила, когда приехали родители. Утром меня разбудил будильник. С криками «Я опаздываю!» я бегала по комнате и собирала учебники и тетради. Быстро оделась, только успев схватить со стола круассан, я побежала в школу, в классе. Фух, я успела. Первый урок у меня была литература. Так, дети, сегодня мы вспомним Шарля Перро и его произведения. На выходных предлагаю нам посетить деревню, от которой якобы и произошла сказка «Красная шапочка». Да-да, я слушаю, думала я про себя, в то время как мне Аля рассказывал, как у них прошла с Нина прогулка. Да-да, я слушаю. Неужели я пытаюсь доказать это сама себе, когда это ни разу не правда? Ближе к третьему уроку я наконец начала соображать. Мне повезло, что меня не вызывали, и поэтому всю перемену я обсуждала с Алей то, что она говорила мне во время уроков. Мы с ней обсудили нашу будущую поездку, и Аля предложила мне сыграть красную шапочку из сказки. Я сразу же согласилась. К тому же, я недавно шила фактически костюм для этой роли. Надо было лишь добавить пару деталей. Дома, собираясь в поездку, на выходные я рассказала об этом маме. Нельзя сказать, что она была этому рада. Она строго запретила мне ходить в лес и даже приближаться к нему. Я не знаю, почему я забыла спросить у нее насчет шкатулки. Ну да ладно. В субботу в 9:00 мы уже собирались всем классом уезжать. Я была рада, что среди тех, кто сидел в автобусе, не было Хлои. Зря я так поспешила. Буквально минуту спустя Хлоя уже сидела в автобусе. По дороге мы обсуждали много разного с Алей, да и с остальными. Но вот, наконец, мы приехали. И вот на этом заканчивается третья глава фанфика «Красная шапочка. Другая история». Надеюсь, вам понравилось, поэтому поставьте лайк и подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить продолжение. Всем пока-пока!